Всем привет, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание на воске». Гремит, стучит. Кто на вашем пороге стоит, что дверь открывает и кто на ваш порог уже ступает. Давайте сегодня посмотрим, кто и что уже стоит на вашем пороге, кто и что уже входит в вашу жизнь. Прежде чем начну, вы уже знаете, что я хочу вам сказать. Большое спасибо за вашу поддержку, за ваш просмотр, лайк, комментарий, подписку, за все. Итак, расслабьтесь и повторите со мной вопрос. Гремит, стучит, кто и что на моем пороге стоит, что дверь открывает и кто на мой порог уже ступает. Кто и что. Самые скорые события, перемены моей жизни. Так, в кольцо замыкается, вы с кем-то либо подписываете сейчас, либо это может быть неофициальный деловой, я не вижу здесь официального делового уровня, это может быть какой-то близкий человек в том числе. Договор, кольцо. По рыбе это договор может касаться чувственных моментов, либо какого-то близкого человека. Удачный, успешный для вас договор, либо это какие-то очень близкие, счастливые взаимоотношения, счастливый брак. Мои дорогие, если вы сейчас находитесь в не совсем понятных отношениях с близким человеком, букет, то у вас грядет улучшение, гармония, любовь между двумя людьми, взаимопонимание. Так, вы смотрите на дальнюю сторону и, основываясь на опыте прошлого, строите далеко идущий расчет. Ваше амплуа на ближайшее время — это расчетливый человек, планирующий далеко на будущее. Присвоился человек, и этот человек связан с вами в прошлом, скорее всего, дружбой прошлого, либо какой-то, не знаю, может быть, родственник, с которым провели молодость, юность или детство вместе. Так вот, от какого-то человека, вот такого рода, будет покровительство от друга детства, юности. Так, человек. Еще убывающая луна. Смотрите, человек что-то получает. Победа через отдачу чего-то, либо победа, спасение, улучшение через какую-то через некое уменьшение, либо потерю чего-то. Продвинуться, победить в чем-то можно будет ли что-то отдать, либо сократить. Убывающая луна. У вас с каким-то человеком мелочь является яблоком раздора, причем здесь, скорее всего, одного пола с этим человеком вы. Яблоко раздора между вами, семерка, что-то, что создает между вами проблему, и это какая-то мелочь. Абсолютно незначительная ситуация, действие. Так, девушки, женщины, ваш знак прорисовался. Так, здесь 1 или 2 ребенка, женщина с детьми. Может быть, к вам придут дети, либо времяпрепровождение с детьми. У вас, что интересно, дом укрепляется через улучшение взаимоотношений с кем-то, как будто бы фундамент достраивается. Это даже не фундамент, это какая-то гармония, уравновешенность, крепкий, прочный домашний очаг благодаря соединению с кем-то, воссоединению с кем-то, примирению с кем-то. Так, вы в ближайшем будущем как будто бы даете деньги человеку, не раздумывая. Быстро даете деньги, не задавая вопросов. Просто вот есть какая-то нужда, и я даю. В ближайшем будущем вот эта перемена касается непосредственно вас. Будет крепкое желание полностью поменять себя.
И еще на будущее планируется перемена. Вот она касается какого-то ухода или отъезда, или, может быть, это смена должности, потому что вы, вот 7, якорь, на одном месте активничаете, а потом собираетесь в дорогу. То есть, может быть, это планы на смену должности, но, знаете, она произойдет в будущем. Сейчас как будто бы вот сейчас, сегодня, в ближайшее самое время менять работу не стоит. У вас присутствует какой-то максимализм и бескомпромиссность. И все бы ничего, но рядом с вами человек с такими же качествами характера. Никто не хочет отступать. Вы вот в углах прорисовались. Так, хороший знак на преодоление некого препятствия очень быстро. Хорошее, удачное для вас течение обстоятельств. Но это произойдет в ближайшие дни буквально, до 3 дней. Будет вспоминаться, скорее всего, женщина, девушка или женщина, которая была договор. Знаете, может всплыть информация, либо какая-то новость прийти от девушки, вот, которая была, например, бывшей женой кого-то, либо бывшей невестой мужчины из вашего ближайшего окружения, либо ваша, мои дорогие мужчины. Говоря о вас, мужчины, вы вынашиваете какие-то очень честолюбивые планы на будущее. И они, надо сказать, реализуются. Вы как-то вот то ли в 3 сферах, то ли 3 какие-то задачи делаете, 3 проекта важных. Реализуются задачи честолюбивого, амбициозного характера. Так, какой-то мужчина, чувствительный рыбий хвост, переживает об упущенном шансе или какая-то ошибка была совершена в самом недавнем прошлом мужчиной в вашем окружении, либо вами, опять же, мои дорогие мужчины. Упущенный шанс или ошибка. Успех здесь приходит очень резко в ближайшие дни. Я, кстати, этот символ видела, по-моему, вчера или позавчера. Резкий, быстрый успех к вам надвигается. Так, у мужчины, но он либо на расстоянии находится, либо не совсем первый круг знакомых, друзей. Творческий, интеллектуальный прорыв у мужчины. И чаша, и акцент на голову, и завоевание какого-то успеха солнца в руке. Так, вы не хотите двигаться, потому что вы либо потеряли, либо и то, и другое. Потеряли, во-первых, какую-то мотивацию, энтузиазм, а во-вторых, как будто бы отсутствует защита. Или ощущение, что я движусь, куда-то иду, вот без тыла, без защиты. Сам себе, даже не сам себе на уме, как будто бы один в поле воин, и я двигаюсь куда-то. У вас под ногами дом прорисовался. Вы на что-то сетуете, вот в рамках дома, семьи нет ощущения защиты, защищенности. И вы на сегодняшний день как будто бы сдерживаете свои эмоции. Приходится сдерживать свои эмоции, потому что рядом что-то очень эмоциональное происходит, либо рядом кто-то более эмоционален. Ваше окружение, люди, вот под покровом прорисовались 2, точно женщина какая-то темнит, но здесь еще и 2 людей прорисовались. Вы в ближайшем будущем какой-то солнце обман или аферу раскроете. Сейчас период, вот в прошлое ушло, мягко прорисовалось, и далее четко вырисовывается новая ценность, новая опора, падение старых ценностей и, возможно, падение то, на что опирались в прошлом. Сейчас будет выстраиваться новая поддержка, новая опора.
И это касается человека, рядом находящегося. У вас в доме в ближайшем будущем соберется вот вся семья, либо дом вот полон людей. Это старшее поколение вместе с младшим поколением. Может быть, вообще, например, старший родственник, оставленный с ребенком, либо вот здесь разница, амплитуда возрастная очень большая. Кто-то совсем старший, кто-то совсем маленький. Старший и совсем маленький человек, либо совсем молодой человек. К вам в ближайшем будущем, знаете, клеверок, приедет кто-то сюрпризом. То есть это приятный сюрприз, радость. Когда кто-то к вам приедет, уже в дверь стучится. В ближайшем будущем. Мои дорогие, вот такая отливка получилась сегодня на самые скорые ситуации и события, которые уже стоят на вашем пороге. Пусть весь негатив озвучен останется только в этом воске, а на самом деле проиграть и придет счастье, радость, позитив, здоровье и благополучие. Всем спасибо за внимание, всем чудесного вечера и пока-пока.